Я люблю тебя, Уэйт Уиллс. Мы справимся с этим. Ты права. Рак у меня только в печени, легких, простате и мозгах. Я прекрасно обойдусь без них. А если мы дадим тебе возможность переродиться? Ты боец. Мы наделим тебя способностями, о которых ты и не мечтал. Ты станешь супергероем. Обещайте, что позаботитесь обо мне. Чтобы и я мог позаботиться о других. Только чтоб костюм был не зеленым. И без блесток. Одного вы точно тут лишитесь. Чувство юмора. Это мы еще поглядим, Фоксик. Эй, да ладно! Ты что, хочешь оставить меня тут наедине с этой лесбой? Вы, наверное, думаете, почему я в красном? Чтобы плохие ребята не видели, что у меня идет кровь. Этот чувак рубит фишку, коричневые штаны надел. Папочке хочется рвать и метать. Ах ты, баба! Да, тут бабкиными стрингами воняет. Вынь лучше член изо рта. Вот, блин, ну и рожа у тебя. Типа машинки с ушами. Походу, как будто лепрекон трахнул лицо Фредди Крюгера. В точку. Надо сегодня вздрочнуть. Да ты жуткий. Похож на затраханное до полусмерти авокадо. Спасибо.